Завод к вам отношения не имеет. Эти слова сдетонировали в российском интернете сильнее любых других заявлений АвтоВАЗа. Эту фразу произнес официальный представитель АвтоВАЗа Сергей Березий в интервью известному блогеру. И после этого общество буквально раскололось на два лагеря. По одну сторону топ-менеджмент предприятия, живущий в собственной изолированной реальности. По другую миллионы обычных людей, которые годами фактически содержат этот автогигант и внезапно услышали, что они для него никто. И тут закономерный вопрос. Как вообще получилось, что завод, который страна вытаскивала из кризиса раз за разом, которому обеспечивали финансовую подушку безопасности, которому мы платили налоги и переплачиваем при покупке каждого автомобиля, вдруг заявляет: это не ваше дело, не вмешивайтесь, берите что даем, вы к нам отношения не имеете. Почему представители Лады позволяют себе говорить о гордости за отечественный продукт, как о чем-то низменном, и при этом обвиняют весь народ в лени? И главное, кто в действительности кормит АвтоВАЗ и имеет ли право спрашивать с него за результат? Сегодня мы разберем этот скандал детально, потому что за громкими словами о технологиях и достижениях скрывается настолько глубокая пропасть между заводом и людьми, что становится по-настоящему тревожно. И знаете, что самое ироничное? Пока представители завода рассказывают, что они якобы не имеют отношения к людям, обычные покупатели потом остаются с этими машинами один на один. В последние месяцы я все чаще слышу истории от подписчиков, как люди покупают машину и буквально через пару дней сталкиваются с сюрпризами. То двигатель троит, то под капотом что-то уже меняли, а может и пробег скрутили. Проблема в том, что большинство вообще не знают, что делать дальше. Ремонтировать за свой счет или ругаться с дилером. Многие думают, что продавец все равно отвертится. Чтобы понять, что реально можно сделать в такой ситуации, я обратился к юристам онлайн-сервиса Destra Legal. Они специализируются на спорах по некачественным автомобилям и автоправу. Они рассказали, что покупатель имеет право требовать возврат денег, замену авто или ремонт за счет продавца, и это прописано в законе. Самое удобное, с Destra Legal все можно решить онлайн. Не нужно никуда ездить, тратить время или спорить с дилером лично. Вы просто оставляете заявку, юристы бесплатно смотрят вашу ситуацию и честно говорят, можно ли вернуть деньги за машину. Если шансы есть, они берут все на себя, готовят претензию, ведут переписку с автосалоном, при необходимости подключают экспертизу. А вы в это время занимаетесь своими делами без бесконечных разборок и нервов. Заходите на сайт нашего партнера, юридического сервиса Destra Legal, и отвечайте на вопросы: когда купили автомобиль, какая неисправность. Сразу получаете ответ. Как видите, даже в такой непростой ситуации вы можете вернуть свои деньги. Реальный кейс. Клиент купил машину за 1 900 000. Через 2 недели возникла серьезная ошибка по двигателю. Destra Legal подготовил документы, провели экспертизу и добились полного возврата денег. У сервиса рейтинг 5.0 на Яндекс.Картах и сотни реальных отзывов. Он работает по всей России. Если вы столкнулись с тем, что машина начала сыпаться сразу после покупки, не тяните, это не норма. Переходите по ссылке в описании, оставляйте заявку на бесплатную консультацию в Destra Legal. Юристы разберут вашу ситуацию и скажут, можно ли вернуть деньги за автомобиль в вашем случае. Почему я вообще об этом говорю в контексте АвтоВАЗа? Потому что когда производитель и дилер чувствуют свою безнаказанность, крайним всегда остается покупатель. И дальше мы как раз разберем, за счет чего эта система вообще держится и почему нам потом говорят, завод к вам отношения не имеет. Началось интервью, казалось бы, совершенно обыденно. Блогер Амиран Сардаров пригласил к себе на интервью Стаса Березия, представителя пресс-службы АвтоВАЗа. Ничего необычного. Разговор о моделях, планах, перспективах, новых проектах. Таких интервью было уже десятки. Все привыкли к аккуратным формулировкам, к рассказам о сложной ситуации на рынке
и постоянной работе над качеством. Но в этот раз диалог неожиданно свернул не туда. Амиран задал логичный и по сути вполне справедливый вопрос. Почему, когда у немецких BMW или японских Lexus возникают проблемы, к этому относятся спокойно, а любой косяк Лады вызывает волну негатива? И тут же озвучил мысль, близкую многим. Людям хочется гордиться своим. Хочется, чтобы отечественный автомобиль был действительно достойным. Чтобы можно было честно сказать: да, я езжу на российской машине и мне не стыдно. Именно в этот момент разговор резко пошел по другому сценарию. Вместо поддержки этой идеи представитель завода развернулся на 180 градусов и выдал монолог, который в одночасье разрушил всю привычную логику отношений между производителем и покупателем. По его словам, само желание гордиться – это ошибка. Гордость, оказывается, чувство низменное. И ключевая фраза «завод, мол, вообще не имеет никакого отношения к людям». Вдумайтесь в это. Почему вы хотите гордиться заводом, который к вам не имеет отношения? Интернет вспыхнул мгновенно. Комментарии посыпались тысячами. Люди задавали один и тот же вопрос: в какой вселенной они живут? Как можно говорить такое о предприятии, которое существует в первую очередь за счет государственной поддержки, то есть за счет наших с вами денег? Но давайте действительно разбираться спокойно и по порядку. Почему эти слова вызвали такую бурю? Когда представитель АвтоВАЗа говорит, что завод не имеет к нам отношения, хочется остановить запись и спросить: подождите, а как же так? Если открыть историю последних 2 десятилетий, станет очевидно: АвтоВАЗ – это не обычная частная компания, живущая исключительно на свои доходы. Это стратегическое градообразующее предприятие, которое годами получает миллиардные вливания из бюджета. А бюджет – это что? Это наши налоги. Деньги учителей, врачей, инженеров, рабочих. Всех тех, кто каждый месяц видит в расчетном листе строчку «удержано 13%. Каждый раз, когда заводу становится плохо, а плохо ему было регулярно, государство приходило на помощь. Списывались долги, выдавались льготные кредиты, запускались программы утилизации, субсидировались покупки новых машин. И все это за счет обычных граждан. Мы вытаскивали этот завод всей страной. И это не образное выражение, а сухой финансовый факт. Но и это еще не все. Есть утилизационный сбор, таможенные пошлины, заградительные меры. Рынок фактически зачищен от серьезной конкуренции. Хочешь купить альтернативу? Пожалуйста, но заплати сверху сотни тысяч рублей. Зачем? Чтобы продукция Тольятти оставалась конкурентоспособной по цене? Мы платим за эту поддержку каждый раз, когда покупаем любой автомобиль в России, будь то Лада или иномарка. Этот скрытый налог, который напрямую работает на выживание отечественного производителя. И после всего этого нам говорят: завод к вам отношения не имеет. Это звучит не просто странно, это звучит откровенно цинично. Фактически мы инвесторы этого завода, только без права голоса. Мы вложили в него огромные деньги через налоги и переплаты. И мы имеем полное моральное право требовать качества и тех самых поводов для гордости, которые нам предлагают считать чем-то постыдным. Но дальше больше. Следующий тезис из интервью выдал не меньше возмущения. Было заявлено, что Лада – это максимум технологий, на которые сегодня способна страна на гражданском рынке. А главный аргумент звучал так: у нас нет ни мотоцикла, ни телевизора, а автомобиль есть. Логика, мягко говоря, своеобразная. Нам предлагают гордиться не потому, что продукт объективно хорош, а потому, что хоть что-то осталось. Мол, остальные отрасли мы потеряли, так что радуйтесь этому. Это классический принцип на безрыбье и рак рыба. Позиция слабости, а не силы. Гордость возникает из достижений, из реального прогресса, из способности конкурировать, а не из того, что ты единственный, кого сохранили в тепличных условиях. Это все равно, что сказать студенту: гордись тройкой, ведь остальные вообще экзамен не сдали. А теперь к реальности.
Китайские автопроизводители, которые еще 15 лет назад копировали чужие технологии и выпускали откровенно сырой продукт, за десятилетия сделали колоссальный скачок. Гибриды, автопилоты, комфорт, дизайн – они ушли далеко вперед. А мы все еще топчемся на месте. Когда человек приходит в салон и видит Весту за 2 миллиона рублей, с глюками электроники, шумной подвеской и проблемами по мелочам, он не думает о судьбе телевизора в стране. Он сравнивает. И когда ему говорят, что это пик технологий, он чувствует себя обманутым. Но самая болезненная фраза прозвучала позже. Было заявлено, что никто не хочет работать как японец или немец. То есть проблема оказывается не в управлении, не в процессах и не в контроле. Проблема в людях. Народ ленив. Это прямое оскорбление миллионов тех, кто честно работает каждый день. У нас хватает умных инженеров, талантливых программистов и квалифицированных рабочих. Люди умеют работать, если им создают условия. Качество определяется системой, а не национальностью. И самое интересное, сами сотрудники АвтоВАЗа рассказывают совсем другое. Бывший работник производства коробок переключения передач описывает, как грязные детали без мойки шли на сборку, потому что надо быстрее. После ухода Рено завод откатился к старым схемам. Количество важнее качества. Это вина не рабочих, а управленческих решений. Комментарии под интервью превратились в хронику разочарования. Люди делились реальными историями эксплуатации. Не придирки, а крик отчаяния. Тот же бывший сотрудник купил Гранту за 1 миллион 150 тысяч рублей. Через год и 7 тысяч километров вода через стекла, отказ в гарантии, потому что нельзя мыть керхером. Абсурд. И финал закономерен. Закрыть кредит, продать машину и больше никогда не связываться с АвтоВАЗом. Таких историй тысячи. Мы один из самых терпеливых потребителей. Мы чиним, дорабатываем, оправдываем. Мы хотим гордиться, но гордость нельзя навязывать. Ее нужно заслужить. Этот скандал показал главное. Между заводом и людьми огромная пропасть. Пока ее пытаются засыпать словами, а не делами, диалога не будет. И вопрос остается открытым. Должны ли мы, налогоплательщики, молча терпеть такое отношение? Или пора требовать реального качества за свои деньги? Пишите в комментариях. Ну и шутка на прощание. Скажите, пожалуйста, а тем гражданам, которые под влиянием мошенников уплатили новый утильсбор, деньги вернут? А больше автоновостей, инсайдов и юмора вы найдете в наших Рутуб, ВК и Телеграм каналах. Подписывайтесь, ссылки в описании.